Всем добрый вечер. Тоже сможем проверить звук? Всем привет! Проверка звука. Есть? Все хорошо. Ладно. Так, вот Антон появился, как зритель. Надо сделать пост, да? Что стрим начинаем. Что ж такое? Так, коммент. Сейчас посмотрим. Да что ж такое? Ладно. Так, а я коммент сейчас не могу увидеть. Сейчас посмотрю. О, девчонки, привет! Смайлик классный. Привет! Так, Антон, у тебя звук слышно. Я боюсь, он будет слышен в чате. А, точно, это у меня здесь звук. Я поняла. Туплю. Так, как бы его вырубить сейчас. Вот так. Так, ну что, сейчас я сделаю анонсик. Ну так, кто-то захочет посмотреть нас. Что? В смысле только в чате? А, все.
Так, ну что, поехали. И да, у нас будет только английский, потому что, как мы понимаем, в игре от украинских разработчиков русского языка не планируется. Особенно, которая сделана в течение этого года. Так. На самом деле можно писать и по-английски. Да, надо мне чатик как-то к себе поближе положить. Как же это сделать? Когда телефон на зарядке, крайне неудобно. Антон, нам нужна подставка, которую можно с заряжающимся телефоном. Ну да. Так, ладненько, поехали. Chapters. Все заполнено. Все, понеслась. Да, это, значит, по еще предыдущей игре. Шерлок у нас боится воды. Это связано с его детством, о чем мы узнаем в конце Chapter 1. Да. Так что в воду мы не лезем. Как Альтаир. Интересно, почему Альтаир воды боится? Потому что разработчики тогда просто не могли. Ну да, народу было не до этого. Ладненько. Shadow over London. Тень над Лондоном. Бейкер-стрит. Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Хорошо стебут друг друга. Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here, on the table. Let us see what the postman brought today. Опять забыла включить микрофон. Сейчас я, надеюсь, его включила. Да. Потоптался на кровати, съел мой обед. Используешь мои иглы. Паутина в углу. Ватсон, а вы там что-то про чистые дома в Афганистане говорили. А у вас в углу паутина. Так, хочу заметить. А? Это другое. Это другое, конечно же. Да, хочу заметить, что наш красавчик в новом жилете. А мы первый еще не шили. Камней в наш огород. Мне, кстати, очень нравятся вот их галстучки. Они такие, вернее, не галстучки, а бантики. Это так интересно. Зеленый жилет. Еще один жаккард, который я буду нервно искать. Он с чем? Это что, огурцы? Ух ты, ух ты. Хотя у нас сейчас вообще проблемы с тканями, так что... Садовод, вся надежда на тебя. Хотя вряд ли. На огурцы-то точно.
Вообще, я очень давно играла в Devil's Daughter, но вроде комната действительно ровно как там. Ну, учитывая, что это от тех же разработчиков, скорее всего, все так и есть. Подсматривать нельзя? Нет, ведь вроде в той игре можно было. Так, ладно. Нам сказали газетку, да, искать? Пойдемте. Газетка! Газетка? Давай. Ну. Лондон Адвертайзер. Так, съеденный обед, на который отреагировать все равно не дадут. Так, письмо. Вогель. Ну да, Вогель. Это художник из предыдущей части. Another letter from Werner. They never reply, but they keep Вернер? coming. Его звали Вернер Вогель. Да, наверное. Так, как это? Так, посети букшоп Барнса. Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor. Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. That's good service. Лондон Адвертайзер. Сентябрь 28. Напряжение между Англией и Швецией после серии Шапс. Так, ладно, в общем. Мои знания английского, конечно, местами хромают. Вот это слово я не знаю. Мишапс. Ну, наверное, какие-то передряги. Так, главный скандал. Было унижение дипломатического корпуса. В результате непредсказуемое исчезновение телохранителя принца. Так. Ну, кстати, да. На самом деле, на первый же лет тоже я очень истерично искала по 2 городам. Санкт-Петербург и Питер. В итоге нашла в Москве другого цвета, пыталась покрасить. Но он вроде стал серым. Хотя там вообще очень сложно, потому что когда на нем полный комплект надет, то есть и костюм, и жилет, это все выглядит черным. То есть жаккард с глянцевым черным узором. А когда отдельно, он выглядит серым. И ты такой, 2 разных жилета. Ну, видимо, будет у нас 2 разных жилета, если Антону из первого шелка наконец все-таки что-нибудь сошьют. Хотя уже скоро жилет отметит год. Вот. Так, ладненько. Кстати, Алик, да, надо попробовать. Ну, мы пока 1 раз заказывали материал с Алика, и это был винил прозрачный. Ну, кстати, пришел, все хорошо. Так что надо будет попробовать и ткани заказывать. Котя, у тебя лапа с подоконника свалилась. Скажи, меня это не беспокоит. Так, ладно, исчезновение телохранителя. Ну, то есть давний работник близкого круга принца отправился исследовать Лондон в день отпуска и не вернулся с ночного променада. Полицейский уверил адвертайзер, что телохранитель будет найден. Так как он выдающийся представитель скандинавского скандинавских людей. Ну, плохо в переводе это звучит в моем. Так. Ну, все понятно. Local gossip, all of it да. uninteresting. Скандинавов, наверное, лучше так сказать. I don't see the Strand. Where is it? Pardon me?
I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin. Забыла включить звук. Кстати, первое дело о газете я как раз уже успела посмотреть на стриме актера озвучки Шерлока. И вообще, конечно, очень интересные стримы. Надо бы, наверное, конечно, дальше продолжить, потому что во время этих стримов он порой рассказывает о какой-то внутренней кухне. Записи. Да, Шерлок, просто красавчик. Хотя несколько странно, вроде как это их общая комната, но почему-то тут кровать. Почему кровать в общей комнате? У них же у каждого отдельная комната. Или он... Ну не мог же он перетащить кровать. Она не пролезет. Ну ладно. Так вот, про внутреннюю кухню, например, он... Ну ладно, да. Про внутреннюю кухню как раз на стриме, там вот дальше они, когда придут в книжный магазин, там будет собачка. И вот фраза Шерлока, там, кто хороший пес, он говорит несколько вариантов, и вот они в итоге записали, кто хороший пес. То есть как это, образ англичанина немножечко ушел. О, портрет семейный. Только заметила, это как раз семейный портрет, который в особняке в первой части висел. The dustbin is yours for the digging, Mr. Holmes. Ватсон не хочет копаться в мусоре. Так, что мы еще, кстати, замечаем из Chapter 1? Маска из клуба. Потом, что у нас еще? Это бюст Конан Дойля, наверное. Он, конечно, не очень рендерный, но я подозреваю, что это он. Так. Карта Кордоны. Это как раз остров, на котором проходил сюжет Chapter 1. Так, что у нас еще? Ну, соответственно, скрипка, которую мы нашли там. Слоник — это отсылка к делу о слоне. А, вот еще Конан Дойль. А то, значит, наверное, Конан Дойль. Там другие усы были. Так. А это, наверное, расследование, собственно, Мориарти, которого мы тоже первый раз... Ну, Так, что у нас там? Какие у нас там еще дела были? Я забыла. Так было про нож. Сухие цветы. Так, чего еще-то увижу? Или не увижу ничего? А, вот тут что-то есть. Ну-ка. I'm close, I know it. I just need one more piece to crack the case. Так, ну не знаю, разве что статуэтки из коллекции матери. Так, ну турецкой туфли еще нет, да, с табаком. Ладно. Да, я настолько замороченный человек, который очень любит детальки. Поэтому я буду смотреть на картины, когда люди ждут игру сюжета. Хорошо, что тут фотомода нет, иначе было совсем бы подвисно. Ну, тут совсем бы подвисно, я умею. Ну ладно, я потом фотомод могу и... Так, никуда больше не пустят нас? Побродить не дадут? Эй, ну Ватсон.
Так, а на улице погода плохая. Давайте приоденемся. Ой, не туда. Так, сейчас это я еще буду вспоминать. А, то есть у него и другая фраза есть тут. Или их несколько. Так. Book of Barnes, Strand is missing. Так, я напрочь забыла, как... А, вот. Так, Лондон. Book of Barnes. Костюмы. Костюмы. Так, вот люблю этот морячка. Морячок очень хорош. Так, это у нас пальто. Стильно, модно. Полосатый костюм. Мистер Адамс, это вы? Гомес. Нет, не похоже. Ух ты, какой модный ты, боже мой. Симпатяшно. Правда, желтый платочек, это как-то странно. А это... подожди, жилет один, да? Только накидка. Ну, в такую погоду, мне кажется, надо с накидкой. Ой, так, что-то я все забыл. Как это управлять-то? Так, L2, R2, да? Пук. Шапошки. Чёчки, усищки, бороды. Шрамы. Ватсона можно приодеть. Давайте приоденем Ватсона. Шляпушка. Шляпушка. Ему идет. Будет так. Хорошо. Ой, опять не туда. Да, что ж такое-то? Все забыл. Так. Шерлока приоденем. Возможно, не знаю. Так. Куда же без шапки, да? Все. Мы готовы. Выходим. Выходим гулять. Что-нибудь еще скажет, кстати, нет? If you come across one of my drafts, please leave it in the bin. If I'm honest, part of me will enjoy watching you rifle through rubbish. Seems only fair after what you did to our flat. Как мило, как много фраз. Part of me will enjoy watching you rifle through все, на этом кончились варианты, да? If I'm honest, ладно, part of me все, will он enjoy на этом watching you закончил. rifle through rubbish. Все, Ватсон, я Seems only fair понял. after what you did to our flat. Вы достаточно простебали. Забыла включить Лондон и дождик. Все как надо. Такс, мусорка. Чудесная мусорка. Все как надо. A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool. You were mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? That's madness. У Шерлока немножечко паранойя. Чуть-чуть. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper. Blast. Then why are you still here? Boss pays by the hour. No sense in returning early. Пацан мудр не по годам.
Правда, вопрос, зачем ты кричал о том, что Стрэнд, если ты уже продал все газеты, да? Я не понял. Зачем? Так. Any breaking news today? The dog accident. It's the talk of the town. Yes, yes. Besides the tripe on the front page, anything about burglaries? I'm not sure, sir. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Nothing gets past me, mister. Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning? Like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? I know the value of a shilling. Dr. Watson? Sure, But now I can some take mama. the day off. Пацан красавчик вообще. Can you describe the man you saw? He was carrying a lot of books. Up to his chin they were. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive. Hence the appeal of disguises. Which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. Did you see what he was up to? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. Пацанчик. Как Get the strand. Алекс Get your copy говорил. of the strand here. Бран. Что там про мозг? Капуста. У вас капуста Get the упала. strand. Get your copy of the strand here. Какие ты аппетит. Прям хороши. Так. Excuse me, just one question. As much as I'd like to help you, I know nothing. Так, ладно, мне надо прицепить другое. Так, сейчас я снова вспомню. Cactus spam potentially poisoned. Missing copy strand. The rest of newspaper them that poison oil. Strand is missing. Newspaper indeed in the bin. Book of Barnes. Not delivery book for Watson. Так, вот книжка для Ватсона. Так, ну она вроде и так закреплена. Так, Book of Barnes. Карта. Так, нет. Карта как? Карта. Карта. Бейкер-стрит. Надо заключение. Book of Barnes, как to spy potentially point who ruined the strand. Так, стоп. Так, хорошо. Так, ну, наверное, у меня больше ничего нету, да? Есть. Так, Barnes involved. Book of Barnes. У нас есть локация. А где она?
Ну я и тут. Так, тут. Как найти букву Барнс? Я что-то туплю. Адрес-то где? Я его не запингал. Да, в первой части он тоже был, ну, в Chapter One он тоже выглядел так, но сейчас оно еще более криповенькое. То есть, видишь, у нас все тут такое более лавкрафтовое, такое стрёмненькое. Вот. Так, все, я его закрепила наконец. По-моему, он и так у меня закреплен был, разве нет? Он пин. Barnes. Which include the address of the store just around the corner. His store just around the corner. Мы здесь. А угол может быть либо туда, либо туда. Ну, From that пойдемте Mr. за Holmes' угол. murder? Yes, Barnes has his quirks, but he also has his scruples. Not every pawn knows it's part of a game. Хотя, конечно, не очень очевидно. Так, ну ладно, туда мы не пройдем, потому что там стройка. Что они строят-то? Метро, что ли? Do you even have enemies that would want to kill you? Okay, perhaps from Cordona. Какой прекрасный постер. Прям жизнеутверждающий. Lock and keys. Барншоп. Нашли. И где ты, Барншоп? Вон он, Барншоп. Ой, ты, боже мой, Коська. Ты как... Ой, какая почешушка, боже. Почеши ему ухо, а то он там что-то задней лапой балансирует на подоконнике, начесывает. Что? Вот первое слово я вообще не пойму. Джуро, Туро... Ту. Все это, ту, господи. Two books for the price of one. Все, разобрала. Ну, просто я что-то затупила. Ну, логично, да. Я начитал то, а потом, когда ты мне сказал, я уже понимаю. Ну да, ну сложности с рукописным, да. Чарльз Диккенс, Гоголь, Эдгар Аллан По. Прекрасно. Так, цветочница. Собака. Собака. Hello there. What's your name? Lily, I know, not very original. Попса со всего мира, это точно. Лили. Собачка Лили. Тоже из стрима с Алексом, он над этим вот товарищем степался, как бы дождь идет, а этот стоит, книгу читает, вот просто вот все нормально. Не испортишь ты совсем свою книгу. Вот тот вот товарищ в кафешке, он сидит под крышей и правильно читает, а это так. Подумаешь, книжка. Ладно, стежки. Я надеюсь, все-таки дождь не будет все время. Ой,
Мамочки. Это что такое? Это Лавкрафт, понятно. Смотри, какая замечательная загрузка, Антон. Просто, Антон, какое милое место. Можно я туда не пойду? Угу. Так. Ватсон уже, как порядочный человек, все изучает. How about that Vogel fellow? He seems rather obsessed with you. Would he do something like this? Вогель, да. Собака! Где она? Собака! Подожди, я ее слышу. Собака, ты где? Собачка. Вот он. Сиди, какой няшный. So, answers a dog now. Who's a good boy? Ой-ой-ой. Это косточка размером с пса. Пес счастлив, наверное, да? Так. Так, давайте мы открепим книжный, наверное, да? Мы же нашли его. Я думаю, что он будет общаться. Why go through all this scheming to murder you? A spine stuck to the newspaper is hardly lethal. Who is a good boy? I could hardly imagine anything more macabre. Сейчас будет очень странная сцена. Давайте на нее взглянем. Ладно, только вначале мы его осмотрим. Так. Bang under eyes. Effect of overlooked. Ну ладно. Выбор-то не дает. Какой странный галстук. Инк. Paper ink. Так, чернила на руке, хочет выглядеть выше. Прихрамывает или больная нога. Эффект переработки. Мистер Барнс, мистер Барнс, большие круги под глазами, результат плохого сна. Он хромает. Так, он носит каблуки, чтобы выглядеть выше и сильнее. To deter future violence. Мистер Банс. Threatened by some. Ему кто-то угрожает. Это к чему это вообще? Что-то да, у Шерлока паранойя. Ну это типа blackmail, да? И другой вариант. Да, вот тут варианты как раз... то есть мы выбираем, какое заключение мы делаем из этих наблюдений. Можем, конечно, ошибаться, но это не сильно влияет на дальнейшее прохождение, но оно, кстати, от варианта, к которым мы придем, бывают разные вопросы, которые мы потом задаем. Это на самом деле нет. Вот как раз мы этого и не знаем, поэтому я думаю, что это совершенно неправильный вариант.
Так, другой вариант, значит, хромает, он не очень уверен и пытается выглядеть выше. Вот, это я бы сказала правильно, потому что там про какие-то атаки тоже это... ну то есть он типа каблуки, чтобы пинаться, если кто-то ему... Ну, это как-то, да, притянуто совсем. Так, не похож на человека, который будет замешан в смертельном заговоре, даже если чернила на руках свидетельствуют о том, что он... Чернила на руках свидетельствует о том, что именно он испачкал газету. Тем не менее, Мистер Баунс может быть все-таки пешкой в каком-то плане. Я думаю, что да. Да, это вот два варианта, и вот переключаясь немножечко, ну, то есть порой каким-то последним абзацем только изменения есть, а порой прям вот очень сильно. Но я думаю, что Blackmail это совсем притянуто за уши, но это только если мы решим, что Шерлок настолько параноид, что все. Хотя реакции сейчас у этого персонажа, по-моему... Я вот, кстати, не помню. Ну, давайте посмотрим. Мне кажется, он одинаково будет реагировать на любой ответ. Ну, выберем, наверное, что он просто трудоголик, поэтому плохо спит. И... Mr. Barnes, a word. Oh, for goodness sake. Просто такой... Стил. Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please... Как будто он его не узнал. Golly, I did not see you coming. Would you care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. How about we reschedule in a month or two? Come now, Mr. Barnes. Only take a moment. Really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just take it and pay later. I trust you, Mr. Holmes. Я вам доверяю, у меня много дел. Только свалите, не хочу с вами общаться. You're asking the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out. Давайте его выманим. Шерлок, главное, не выманивай его методом, как в этом инженер, что-то такое, по-моему, дело, когда он поджигал солому в доме, чтобы выкурить человека, который типа прятался. Так. Apologies, but I can't hear you. Please come back later. Так если ты меня не слышишь, то чё ж... Barnes has always been a little odd, but this is uncharacteristic even for him. Так, сейчас прошу прощения, надо высморкаться, совсем нос заложен. Basics of cryptoanalysis, cryptography in Egypt. It appears Barnes has an interesting hobby.
language of Mycroft's secret agents, it's a sign. Dried flowers are replaced when the job is done. I wonder who the recipient is. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. Да что ж такое? Так, засохшие цветы на стопке книг. Импровизированная подставка. Чего у него тут только нету? The Power of Love, Bleed and Mancredere. А вот эта книга, кстати, тоже отсылка, по-моему, к первой части, к Chapter 1. Там было дело, связанное с... Еще одна такая же книга с глазом. Там было дело про эту книгу. Так. The finest view London has to offer. Finest weather. We're looking for a cactus needle in a haystack. A spine in a book stack? No, come on, Watson, think. Собака. Больше никак не будет на собаку. Нет, не будет. Ладненько. I like bookshops. One of the few spots in London where you are shunned for making a racket. Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Ой, Ватсон сегодня особенно вреден. За то, что я мусор навел, да? Так, какие милые. Какие милые локации нам предстоят, я смотрю. Ой. Цветочки. Цветочки. Encouraging people to stop and smell the roses? Our national emblem. God save the Queen. О, да. It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. I merely sell them. Здравствуйте, колючий мистер. The pot is damaged. The blow was severe, but softened by something. Familiar spine. Is this what I found in my dustbin? Anything tickle your fancy, Mr. Holmes? Он его знает. То есть у них какие-то брошки траурные есть. Так. Собачка. Так, скорбит по мужу, необычно нарядно одета, использует помаду, либо для красоты, либо что-то скрыть, переобула обувь, когда пришла, избегает зрительного контакта или отвлечена. Так, первый вариант. Все еще в трауре, то есть мисс Моллинг использует
мейкап, чтобы скрыть следы слез. Ее платье из дорогой ткани, что не подходит для работы. Ее обувь демонстрирует следов грязи. Поменяла. Пытается похоронить свое горе, одеваясь экстравагантно, но все еще носит брошь. Ее взгляд... Ой, стой, не то. Ее взгляд всегда направлен вдаль. Так, и готова продолжить. Носит брошь в память о муже. Экстравагантная одежда, не подходящая для работы. Так, глаза направлены. Она что-то высматривает, ждет кого-то. Я думаю, что готова двигаться дальше. Mrs. Fleming, you look particularly lovely today. Is there a reason? Does a woman need a reason to look or feel beautiful? No, but your distant look suggests you seek one man's gaze in particular. Who told you that? Nobody. Merely a keen eye and some simple deduction. Well, I'll kindly ask you to keep your keen eye to yourself, Mr. Holmes. Отшила. Хорошо. Так, ну я думаю, что у меня никаких доказательств нет. Ну, не знаю, можно, конечно... Ай, я отвалила. Ну, давайте попробуем, но, по-моему, у меня нет ничего. Ну, я не знаю. I'm afraid I can't help with that, Mr. Holmes. Так, кактус розы. What do you make of the flowers in Barnes' shop window? Well, they could use a bit of water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the flowers are for me? It seems likely, does it not? Oh, I hope you're right. Так, это хорошо. One of these things is not like the other. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a devil to remove, and the sap is often toxic. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless, though you have me thinking it must be valuable. I was under the impression that you knew its price already. Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Ну, то есть она пришла с перерыва, а кактус стоит. I don't know anything about this, sorry. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. Are you familiar with Mr. Barnes? Yes. No, not really. Well, in a way. What on earth does that mean? I know who he is, of course, but we haven't shared much more than a look. A look? Yes. Each morning I go for a walk in the park with my dog, and most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy, so we see each other. Actually, we once met briefly while our dogs played. He was quiet and seemed unsteady as he approached, but since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. Так. Это не мой кактус, мне его подбросили. Ага. Точно, точно. The weather is dreary, isn't it? To be fair, my flowers could use the rainfall. Так,
ну, видимо, все, что я могла спросить, я уже спросила. Собачку погладить не дают злые Didn't люди. you once tell me that answers usually lie in plain sight? Так, все, Ватсон настроен вредно, я поняла. Так, ладненько, что у нас имеем? Так, кактус не знает. Думает, что для нее... Так, новое заключение. Why Barnes is acting so strangely? Cactus, potential exotic plants, roses for sale, documents, misflanings on Barnes. Барнс поставил букет, привлечь внимание флористки, чтобы она зашла и дала ему совет, надеялся. Символочание. Так. Ой. Подарил ей анонимный кактус, который выбрал по каталогу. Спорный выбор, но для Барнса это, видимо, был символ вечной любви. Уронил кактус на стренд перед Бейкер-стрит 21Б. I think perhaps I have been chasing shadows. Do not despair, Mr. Holmes. Even the best of us make mistakes. We better tell Mr. Barnes what we've learned. Да, немножко непривычно. В Chapter 1 Шерлок прибывает на остров со спутником неким Джоном. И практически сразу мы узнаем, ну, то есть не с самого начала, но потом мы очень скоро узнаем, что, собственно, Джон — это какой-то воображаемый друг, которого никто не видит. И, соответственно, на правах воображаемого друга, когда Джон путешествует с Ватсоном, он может сидеть на потолке, на шкафах, этого немножко не хватает. И, конечно же, они друг к другу, как типа друзья детства, обращаются Джон Шерри. А тут, понимаешь, мистер Холмс. То есть Шерлок зовет его Ватсон, а Ватсон при этом мистер Холмс. Не Холмс, что, кстати, странно немножко. Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Mr. Barnes, I know what you did, and I know why you did it. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear you very well from behind the door. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. То есть там чувак упал с грохотом, а Шерлок сейчас говорит: моя газета была испорчена. Там чувак мог голову разбить, но моя газета испорчена. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. I know you dropped a cactus on it and then fled. Barnes, it's Dr. Watson.
Rest assured, we are not interested in disclosing your personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please come out. All right then. Да, Шерлок не отличается. So, you know what happened then? I was on my way back from the post office, having picked up the cactus and some books. It was quite an awkward package, heavy too, and when I got to your door, I dropped the cactus and your paper. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the clumsiness of your romantic gesture. Oh, it's true. I am useless with this sort of thing. I'm not even sure if Mrs. Fleming noticed. Будем понимающим Шерлоком или непонимающим Шерлоком? Как-то равнодушным или все-таки желающим, чтобы у людей, может быть, что-нибудь получилось? Как считаете? Okay. As in most things in life, truth is the answer. Cease with the abstruse signals and anonymous gifts, and simply talk to the woman. What is the worst that can happen? She rejects you, and you are freed from this endless purgatory. That... Yes, you are correct, of course. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So, at last, we return to the matter of the paper. Газета! I'm investigating a string of burglaries. Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but you're welcome to read our copy for yourself. You had an issue of The Strand here all along? Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. So you ought to be familiar with the concept of burying the lead. Oh no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and... Yes, okay. Just give me the paper. Да, дай газету уже, и все. Просто дай газету. Так, сухогруз, по-моему, или что это такое, взорвался в доках. Торговый корабль «Москва». Такая жирный пин про затопленный корабль «Москва». Ладно. Блин, мне, кстати, интересно, Сальтпетер — это сухогруз действительно, или я додумала? Сальтпетер. А, нет, это селитра. Понятно. Селитра. Вот так. Буду знать. Селитровый взрыв, понятно. А, она еще и в реку. Come, Dr. Watson. Let us put this matter behind us. Farewell, Mr. Barnes. I hope to hear good news about you and Mrs. Fleming. Let me know if there's any way I can make it up to you. Tell you what, tomorrow's edition of The Strand is on me.
I'm sure Barnes has had enough of our meddling, Mr. Holmes. We best be off. Боже мой, какая прелесть. Прям некоторые локации в Вальгалле радостно вспоминаются. Не знаю, как я в это буду играть. Мне кажется, Антон будет играть дальше. Well, that was an utter waste of time. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No. Well, only that you have a remarkable faculty for deduction and pattern recognition. And that perhaps, if ill-applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But It's brilliant. Let's go. oh, good. Well, his house is nearby. Come. I should have worn something warmer. Да уж. Так, по ее лавку зайти нельзя, да? Жалко. Ладно. Так, Ватсон показал куда-то туда, да? Так, а на карте у нас что есть? В Стрэнде только про взрыв. Так, это Барнс. Ладно. На той же улице. Вот теоретически на той улице. Not much further now. Сюда. Is this lousy attitude of yours because of my altercation with Inspector Lockhart? Did he put you up to this? Sir, the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy here, my missing servant. What was your name again? I shall be certain to inform your superiors. Sergeant Ruffles. мелочек. It was my superiors who made this decision, sir. Ruffles. Так. Have there been other disappearances lately? Of course, here and there. But when life is tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, fraud, arson, real crimes. A servant walking away from his master is not our highest priority. That said, if we find Kimahia breaking the law, we'll be sure to notify Captain Stenwick. Now, I must be off. Best of luck in your search. You heard that, didn't you? The way that man spoke to me. I shall need your written testimony. Then we can lodge a complaint. Captain, perhaps Mr. Holmes' time is better spent learning about your servant, so that he may begin his investigation. Ah, yes. Quite right. Fire away. Я... Ой, отойду на минутку. Забыла линзы снять после фестиваля.
Блин, то есть я выключила, а сейчас включила. Ой. Ладненько. Так. Tell me about Kimahir. He's foreign. A Maori. Maori. All the way from New Zealand. Biggest man you've ever seen, and as strong as two. Dark hair and fearsome tattoos. He doesn't speak a whit of English. Never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he must be found. When did you last see your servant? Kimmy here normally brings me the morning papers, but yesterday I had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. May I see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Did you search the room? Of course, but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. I take it this is the first time Kimahir has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. Should he cause any damage, I will bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. Is there any reason Kimahir may have left? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he could eat. Did Kimahir make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have fled with some money on his person. No, no. I kept his wages in my кормил safe Маори for одной security. капустой. All right, Captain. I think I have enough to get started. We shall first take a look around the mansion. Go ahead. I'll be here, mentally drafting my complaint. Why are you still here? Шерлок пинается. Какой красавчик. Stenwick makes his servant live in a tool shed. You think you know someone. Да. Слуга, живущий в хибарке, питающийся капустой и не могущий пожаловаться на это, да, потому что не знает английского вообще. Не совсем понимаю, как они изъяснялись указаниями, жестами, типа. Я еще пропустила тот момент, что он заплатил много денег, чтобы его привезти. Шерлок не умеет. Do you think Kimmy here had an accomplice in his escape? Если что, сбежал. То есть найдите, потому что сбежал. Да, у Шерлока тут есть что-то типа орлиного зрения. Looks like a knee print. A shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. These are a workman's boots. Chewing tobacco. Someone knelt here. The amount of chewing tobacco suggests they were waiting a while. Amazing, Mr. Holmes. To read the ground like an open book.
Подожди, а как? Блин, нет, стоп. Нет, ну подожди. Ну, слушай. Что, нет других вариантов? Но он же босой. Что-то бред какой-то. По-моему, заглючило. Вообще оно должно листаться. Такое впечатление, что она заглючила. Честно. Потому что на этом представлении, которое у нас установлено, фигура босая. Ладно. Посмотрим, что будет дальше. Yes, Denwick is no angel, but he's one of my few clients. Please, try to remain courteous. Ух ты, какой узор. Классно. The rag reeks of smoke. Someone plugged the chimney. Может, в этот раз надо это привязать? Ну-ка, если вот так. Хотя это разговор. Надо все обследовать. Прям маска смерти какая-то. Impressive. The sack of grain retained the shape of an impact. Someone hit their head here. A small navy spyglass.
Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? Кисенская ткань. Мешковина. Ясно. A Maori nose flute. Ngurus, they're called. Button chops. The remains of a meal. А, все-таки была какое-то мясо или что-то. The ashes are long since cold. A heavy chemical odor. Lend me your nose, Doctor. Ah, I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. That's an opioid, Mr. Holmes, a narcotic. Is this a taniwha, a Maori water spirit, or something else? Either way, it's giving me chills. No air coming through it. No air coming through it. A scrap of Hessian. These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. Ой, блин, у меня опять двойной звук, что ли, в стриме? Вот зараза. Куда у меня звук увеличился?
This disappearance is intriguing, though. I cannot make head nor tail of it. Шерлок, ты бегать не умеешь бегать ты. Давай побегай. Вообще, как бы, если даже он сбежал, то разве на заборе не должно быть никаких следов? Под забором. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Ага, что-то надо прикрепить. Ключ. Ищем ключ. Ага. Ну да, тут ключница была. Точно. Bend to the left. Так. Так, что у нас есть? Нет ключа с наклоном вправо. Но есть пустой крюк. Так, что там за бутылка? Видимо, надо идти разговаривать, хотя еще можно, конечно, еще. Пойти снаружи улицы посмотреть, что там по логике. Походу меня туда не пустят, да? Ну, класс. Но ведь это же логично. Are you able to help me? I wish I could help you, but I don't know. Такую истерику про Стрэнту стоило. Вам нужно было новую газету купить. Ладно, идем поговорим. Итак.
The door to your garden has an interesting lock. Yes, I have uncommon locks on every door of my mansion. It makes them harder to pick. Kimmy here and I both had a set of keys. I'll need to borrow them. No, you'll need to do what I tell you to do. Examine the garden. Какой милый человек. Where on earth are you going with this? I came across a pile of Hessian clothes in the shack. Are they Kimahia's? Yes. I had to give him something to clothe himself. He seemed unfazed by his bare skin, but I found it distracting. Is this spyglass familiar? I don't recognize it. Could it be Kimahia's, perhaps? I doubt it. I never saw him with it, nor could I suggest how he might have come by it. I thought you were meant to be intelligent. Are you joking? Why would I know this? Has Kimahia ever indulged in tobacco? No. The man doesn't even drink. Are you certain? I found chewing tobacco in the garden. I controlled Kimahia's expenses since he struggled with the currency. I would have known if he used tobacco. Do you happen to know Kimahia's shoe size? I wouldn't have the foggiest. But I'm sure it was enormous. Not that it matters. He spent his life barefoot. Despite my best efforts, he simply did not take to shoes. If you find my man, I have a marvelous whiskey with your name on it. This dreary rain is making a miserable day even worse. Are you stupid, Mr. Holmes? Stop loitering and go and do your job. Какой прелестный человек. Так, что у нас есть? Биг Бен. Я вижу Биг Бен. Парламент. Уи. Так, ладно. О, другие варианты. Так. Что-то я не совсем понимаю. Не знаю, наверное, так. Да блин. Еще какую-то локацию не нашла.
кстати, да. Так, ну вот что еще не нашла. А, вот, смотрите-ка. Could have left these tracks. They seem fresh. Someone moved a cart to this spot and then took it elsewhere. Can't see it anywhere in the garden. Surveilling from afar, the intruder waited for a window of opportunity. When Kimahir went to sleep, the man crept up to the shack and slipped narcotics down the chimney pipe, then blocked it with a cloth. Kimahir inhaled the sedative and fell into a deep sleep. The intruder tried to move him, but the man was heavier than expected. The intruder fell on the sack and dropped his spyglass. In order to transport the servant, he had to use the cart. The final challenge was opening the garden door. For our intruder, Kimahir had the key in his shack. Remarkable. It makes total sense. Синяя должна быть. А это зеленый.
Что-то у меня не складывается. Так, я на 5 минут отключусь.
Спокойной ночи. Спасибо большое за то, что пришли. Да мы, наверное, тоже скоро уже отвалимся. You'd best have found something by now, gentlemen. I found the residue of narcotics in Kimahir's brazier. There are several explanations, perhaps your servant's recreational interest, or an attempt at poisoning. Cut to the chase, Mr. Holmes. I fear that someone may have spied upon Kimahir. Likely the owner of the spyglass I found earlier. It appears they were watching for some time, as there was an impressive amount of chewing tobacco on the ground. And your point? You said that you checked the shack earlier. Did you notice the cart tracks near it? Now, one ought to expect a servant to make regular use of such a thing. Indeed, I would have overlooked the detail were it not for the cart's absence. If, as you say, Kimahir never leaves your estate, then where did it go? I expect answers from you, Mr. Holmes, not questions. I won't keep you in suspense any longer, Captain.
Kimahir was abducted by the owner of the spyglass. When your servant fell asleep, he slipped a narcotic into Kimahir's brazier to make him sleep even more soundly. In order to carry a man as large as Kimahir, the intruder stole the cart and rolled him right out of your garden. Now, hold on. All this simply to tell me what I already know? Why haven't you found him yet? I only arrived a moment ago. It is, frankly, incredible that I have already deduced so much. Every second you dawdle here, waiting for me to stroke your ego, is another second wasted. I'm not interested in the how, the why, or the who. I am only interested in recovering my investment. Spare me the claptrap, boy, and go and fetch my servant. The point is, Captain, we're telling you this for a reason. The intruder fled through the garden door, and we need a key to follow his trail. Well, then you should have led with that. Here you go. I hope you'll return soon with good news. And in the meantime, please teach your companion the art of brevity. Are you stupid, Mr. Holmes? Stop loitering and go and do your job. Stenwick makes his servant live in a tool shed. You think you know someone.
Sturdy rope, professionally tied in a Portuguese bowline. This knot is often used by sailors to create a bosun's chair. A strange substance. I have my suspicions based on the color and consistency, but would you care to hazard a guess, Doctor? Roy Soulsby. Could that be the name of our man? Well, it's odorless, but from the way it absorbs water, I'd say saltpeter. Then we're in agreement. Well done. Wheels picked up grass along the way. Kimahia's cart, I gather. The Strand proved not so useless after all. The saltpeter accident. Doctor, do you recall? The Port of London, of course. The footwear, the spyglass. Indeed. We shall need to take a cab there. A large pile of horse droppings. Many cigarette butts. Someone stood here for hours. There was a cab waiting here. Our abductor slipped in and then off into the night.
Let's just go. Stenwick wanted results, not pleasantries. Are you stupid, Mr. Holmes? Stop loitering. Go and do your job. Where to, Gov? The Port of London, please. I will show you where to stop. Mr. Holmes, what a compelling mystery we have stumbled upon. Perhaps I have the premise of my next novel. One kidnapping does not a story make. Stop! A black cat crossed before us. It's a bad omen. I do not take you for the superstitious type, Doctor. Such things are mere fantasies, tricks of a feeble mind. One imagines a physician would keep a surer footing in reality.